«Жар птиц» специально для Аллы Александровны. Когда приютит задремавшее стадо семейство берез на холме за рекой, пастух, наблюдая игру листопада, лениво сидит и болтает ногой. Есть маленький домик в багряном лесу, и отдыха нынче здесь нет и в помине. Отец мой готовит ружье на лесу и все говорит о вернувшемся сыне. А дальше за лесом большая деревня, вороны на елках, старухи в домах, деревья на дальних холмах, меж ними село с колокольней древней. В деревне виднее природа и люди. Конечно, за всех говорить не берусь. Виднее на поле при звездном салюте, на чем поднималась Великая Русь. Галопом колхозник прогнал лошадей, а мне уж мерещится русская удаль. И манит меня огоньками уюта жилище, мерещится лучших людей. Мотало меня и на сейнере в трюме, и так на пирушках в одни торжества, и долго на ветках дорожных раздумий, как плод, вызревала моя голова. Не раз ко дворцу, где сиял карнавал, я ветреным франтом в машине катился, ну, словом, как бог, я везде побывал, и все же назад возвратился. Старик, а давно ли ты ходишь за старым? Давно, говорит. Колокольня вдали еще оглашала деревню набат, и ночью светились в домах фитили. А ты не заметил, как годы прошли? Заметил, попало, что надо. А что же нам делать, узнать интересно? А ты, говорит, полюби и живи, и помни хотя бы родную окрестность. Вот этот десяток холмов и полей. Ну ладно, я рыжик вам принесу, как просто. Прекрасную глушь листопада уводит меня травяная ограда и детская пень в багряном лесу и тайна древнейших строений плит. И только от прежней печали, быть может, нет-нет, да и вспомнится вдруг и встревожит, что осень жар птиц вот-вот улетит. Браво! Березы, сапоги мои, скрип да скрип, под осиной и под каждой березой гриб. Под березой и под каждой осиной гриб. Под осиной. Знаешь, ведьмы в такой глуши плачут жалобно. И чаруют они кружа детским пением, чтоб такой красотой в тиши все дышало бы, будто видит твоя душа сновидение. Закружат твои глаза тучи плавные, до брусничных глухих трясин. Лапы, лапушки, таковы Руси леса достославные, таковы на лесной Руси сказки бабушки. Нет, не ведьмы меня сли с ума разума песней сладкой. Закружила меня от села вдали плодоносное время краткое. Сапоги мои скрип да скрип под березою, сапоги мои скрип да скрип под осиною, и под каждой березою гриб, под березой, и под каждой осиной гриб, под осиной! Владимирович Маяковский. Письмо товарищу Кострову из Парижа о сущности любви. Простите меня, товарищ Костров, с присущей душевной ширью, что часть на Париж отпущенных стров на лирику я растранжили. Представьте, входит красавица в зал, в меха и бусы оправленная. Я эту красавицу взял и сказал. Правильно сказал? Или неправильно. Я, товарищ, из России знаменит
в своей стране. Я видал девиц красив, я видал девиц стране. Девушкам поэты любы. Я шумен и голосист, заговариваю зубы, только слушать согласись. Не поймать меня на дряне, на прохожей паре чувств. Я ж навек любовью ранен, еле-еле волочусь. Ни любовь, ни свадьбы мать. Разлюбила, уплыла. Нет, товарищ, в высшей мере наплевать на купола. Что ж подробности даваться? Шутки бросьте, мне ж красавица не 20, 30 с хвостиком. Любовь не в том, чтобы кипеть крути, не в том, что жгут угольями, а в том, что встает за горами груди, над волосами джунглей. Любить — это значит вглубь двора и в ночью грачей рубить, блестя топором рубить дрова силой своей играючи. Любовь — это с простынь бессонницы рваных срываться, ревнуя Копернику его, а не мужа Марьи Ивановны, считая своим соперником. Нам любовь не рай да куща. Нам любовь будет про то, что опять в работу пущен сердце, выставший мотор. Вы к Москве порвали нить, годы, расстояния. Как бы вам бы объяснить это состояние? На земле огней до неба, в синем небе звезд до черта! Если б не был я поэтом, я бы стал бы звездочетом. Поднимает площадь шум, экипажи движутся. Я хожу, стишки пишу в записную книжицу, мчат авто по улице. Но не свалит на землю, понимает умница человек в экстазе. Сон видений идей полон до крышки. Тут бы и у медведей выросли бы крылышки. И вот с какой-то грошовой столовой, когда докипело это. Из зёва до звезд взвивается слово золоторожденной кометой. Блестит и горит оперенье его, распластан небесам на треть, чтоб двум влюбленным на небо смотреть из ихней беседки сиреневой. Чтоб подымать и вести и влечь, которые глаза ослаблены. Чтоб вражьи головы спиливать с плеч хвостатой, сияющей саблей себя до последнего стука в груди, как на свидании простаивая. Прислушиваясь, любовь загудит, человеческая, простая, ураган. Вода подступают в ропоте. Кто сумеет совладать? Можете? Попробуйте! Браво! Долгие ночи, жесткие зори в ноябре, к зиме сегодня. Два бойца сидят в дозоре над холодной водой. То ли снится, то ли мнится. Показалось, что не весь. То ли и не на ресницах, то ли вправду что-то есть. Видит маленькую точку, показалось вдалеке. То ли чурка, то ли бочка проплывает по реке. То ли чурка и не бочка. Просто глазу не та. Не пловец ли одиночка? Шутишь, брат. Вода не та? Да, вода. Помыслить страшно. Даже рыбам холодна. Не из наших ли вчерашних поднялся какой со дна? Оба раза присмирели и сказал один боец. Нет, он выплыл бы шинелью с полной выкладкой, мертвец. Оба здорово продрогли, как бы не было впервой.
Подошел сержант с биноклем. Присмотрелся? Нет. Живой. Нет, живой. Без гимнастерки. А не фриц. Не к нам, не в тыл. Братцы, может, это Теркин? Кто-то робко пошутил. Стой, ребята, не соваться. Толку нет спускать понтон. Разрешите попытаться. Что пытаться? Братцы, он. И забежав в корпус, ледяную обломав, он, как он, Василий Теркин, встал живой, добрался вплавь, гладкий, голый, как из бани. Встал, шатаясь тяжело. Ни губами, ни зубами не работал. Свело. Подхватили, обвязали, дали валенки с ноги. Пригрозили, приказали, можешь, нет ли, а беги. Под горой, в штабной избушке, парня тотчас на кровать положили. Для просушки. Стали спиртом растирать. Растирали, растирали. Вдруг он молвит, как во сне. Доктор. Доктор. А нельзя ли изнутри погреться мне, чтоб не все на кожу тратить? Дали стопку, начал жить. Приподнялся на кровати. Разрешите доложить. Взвод на правом берегу. Жив-здоров, на слово врагу. Лейтенант всего лишь просит огоньку туда подбросить, а уж следом за огнем станем, ноги разомнем. Все, что есть, перекалечим, переправу обеспечим. Доложил по форме строго, словно плыть ему назад. Молодец, сказал полковник. Молодец, спасибо, брат. И с улыбкой неробкой говорит тогда боец. А еще взяли стопку. Потому как молодец. Посмотрел полковник строго, покосился на бойца. Молодец. Да будет много, сразу две. Так два ж конца. Переправа, переправа. Пушки бьют в кромешной мгле. Бой идет. Святой прав. Смертный мой. Не ради славы, ради жизни на земле. Браво! Она была поэтесса, поэтесса бальзаковских лет. А он был просто повеса, кудрявый и пылкий брюнет. Повеса пришел к поэтессе. В полумраке дышали духи на софе, как в торжественной мессе поэтесса гнусила стихи. Ох, сумели а мне дышащей лаской всколыхнуть мою сонную страсть. Крузи бедер, залы под вязкой, ты не бойся, уста не припасть. Я свежа, как дыхание левкое, а сплетем же из тонностей тел. Продолжение было такое, что курчавый брюнет покраснел. Покраснел, но оправился быстро и подумал. Была ли? Здесь не думские речи министра, не слова здесь нужны, а дела. И смейство, и силой кентавра поэтессу повеса привлек. Но визгливо вульгарное «Мора!» охладило кипящий поток. «Простите», — сказал он, — «вы сами, но в глазах ее холод и честь. Как вы смели к порядочной даме, как дворник, с объятьями лезть!» Вот чинная мавра. И задом выходит испуганный гость. В передней рассеянным взглядом он долго искал свою трость. С лицом белее магнезии шел с лестницы пылкий брюнет. Не понял он новой поэзии, поэтесса.